Скрипят приютские ворота, приходят люди за щенком. И каждому домой охота, собачье счастье в доме том. Щенки с их резвостью и прытью так быстро свой находят дом. Судьбой и счастьем позабыты, постарше псы грустят о нем. И сердце бьется чаще в стужу, когда ворот пес слышит стон. А вдруг за мной? А вдруг я нужен? Но остается снова он. И снова вьюга, снова стужа, но не на улице, в душе. Он снова никому не нужен, и не понять ту боль тебе. Нет, не понять, как сердце бьется, когда калитка-то скрипит. Душа его навстречу рвется, он так давно один сидит. Он ждет тебя, а ты уходишь, забрав забавного щенка. И лишь калитка вслед проплачет, как ждал,